Здравствуйте, дорогие друзья! С вами Светлана и виновник торжества. Это именно тот огроменный Дед Мороз, из-за которого посылка была гигантского размера, а игрушек не так уж и много поместилось в этой посылке. Ну вот угораздило меня купить вот такого вот Деда Мороза. В камеру не помещается. Полметра высоты этого Дедушки Мороза. Не особенно какой-то редкий, но мне понравились его голубые глаза. А сегодня в видео будет обзор ватных елочных игрушек с каталогом, с атрибуцией всех тех, что пришли в последней посылке. Вы готовы? Сели? И мы сейчас начнем. Каталог уже перед нами. И начинаем обзор. Я здесь сделала закладочки вот с этого поваренка. Во время распаковки эти же игрушки ватные, они в одном видео 2 штучки, там 3, там 1. Ну, в общем, все в разброд. И смотрели мы их быстренько-быстренько, потому что это просто распаковка. Ну, а сейчас у нас будет возможность присмотреться к игрушкам в каталоге. Особенно это интересно тем, у кого каталога нет. Узнаем атрибуцию, сравним мои игрушки с каталожными игрушками. Надеюсь, будет интересно. Ну, а самое главное, очень многие мне часто пишут, что вот видео такое короткое, Светлана, снимайте, пожалуйста, подлиннее, подлиннее. Ну, теперь и будет проверка, сколько зрителей посмотрит видео от начала до конца, а коротким оно не будет. Потому что, как я сказала, будем смотреть каталог, знакомиться с атрибуцией, чем отличаются те игрушки от иных, кто их автор, если есть возможность это установить. Так вот, этот поваренок довольно, друзья, редкая игрушка. Производилась эта игрушка, как и вот те, которые представлены здесь вот на странице, с 1938 года по 1941 год. Почему по 1941 год? Все прекрасно знаем, началась Вторая мировая война, Великая Отечественная позже. И вата стала, конечно, стратегическим материалом. Все на фронт. И производство ватных игрушек было приостановлено. Автор этой игрушки, этого поваренка с ложкой и салфеткой. Видим, ложка на месте, салфетка и передничек отсутствуют. Так вот, автор, художник Старовойт. Я изначально думала, что передничек сделан был из креповой бумаги, или как она там называется. А оказывается, посмотрите, здесь вот остатки роскоши от передничка. Это было сделано из тонкого-тонкого слоя ваты. Надо как-то будет постараться все-таки, обязательно ему этот передничек восстановить. Вот посмотрите. Ну, я думаю, передничек не составит особенного труда. А вот салфетка, я даже не знаю, как и быть, как ее восстановить. Восстановить-то восстановить. А вот как ее вот роспись сделать и какую? Наверное, вот эту буду делать. Она все-таки проще. И еще посмотрите. У этих в каталоге, у них эти поварешки, ложки опущены вниз. А у моего, не знамо почему, она вверх. Я думала, удастся как-то ее повернуть. А нетушки, она изначально именно так здесь была расположена. А вот какой он пузатенький, такой вот джентльмен, красавец. Шея такая тонкая. Если помните, во время распаковки у него, у бедяжечки, вот здесь на шее была просто масса каких-то ниток. Стала я эти нитки, друзья, снимать, а под нитками еще тонкая проволока. Ну, в общем, просто бедный виселиц был. И вот здесь было огромное такое рыжее пятно, от которого я с успехом, как вы видите, избавилась. Личико мастичное, ну просто шикарный поваренок. Вот туда подальше. А вот этот вот черкес,
редкая игрушка, желанная, очень желанная. Ах, все они желанные. И вот в таком вот прекрасном сохране вот в октябре был на мешке. Цену не помню. Если кому интересно, могу посмотреть и вам потом озвучить. Голосок у меня сегодня, как вы слышите, не ахти. Я простужена, но ничего. Работаю, снимаю видео для своих зрителей. Сейчас мы будем смотреть вот на этого гномика. Игрушка тоже выпускалась с 1938 по 41 год. Автором этой игрушки тоже является художник Старовойт. Вот он, красавец, гномик. Я во время распаковки сказала, что, наверное, почищу ему усы. А потом решила, что ничего я делать не буду. Пускай вот сохранится именно вот такой, со следами времени. Прекрасный, роскошный гном. Палочка у него деревянная, настоященькая. А колпак какой. Посмотрите, какой колпак. И вот видно, что игрушка вначале была исполнена, а потом ее, видите, окрашивали. И тут где борода, под бородой белая вата осталась, а здесь у него такой вот костюмчик желтенький, гетры на нем. Вот такая вот прелесть. Мой первый гномик. Больше у меня таких сокровищ нет. Я пока их буду в сторонку ставить. Потом мы, друзья, сделаем с вами парад звезд. Дальше, где у нас закладочка, сейчас посмотрим. И почему здесь? А здесь, потому что представлен лыжник. Давайте вначале его в каталоге рассмотрим. Этого не лыжник, а конькобежец. Мальчик на коньках. Вот он какой красавец. В желтом таком ярком окрасе. Руки сзади. Вот мальчик на коньках. И это фабрика елочных украшений Куйбышевского райпромтреста, город Москва. Мой конькобежец. Где мой конькобежец? Вот мой конькобежец. Как вы видите, отличается от того, который находится в каталоге. Точно такие же у него коньки, которые я часто по ошибке называю лыжами. А почему? Потому что в польском языке коньки – это лыжбы. И поэтому у меня иногда происходит вот такое вот раздвоение. Во время распаковки мы вдруг обнаружили, что у него отклеилась шапочка. Ну, как вы понимаете, приклеить просто шапочку не составило для меня никакого труда. Личико, конечно, у него для меня особенное. Вот так смотрит в сторонку, как будто бы заигрывает какой-то девчонке. Смотрите, как сверкает слюда. В прекрасном сохранении, ничего не чистила, ничего не меняла в этой игрушке. Всегда стараюсь сохранить как можно больше натуральности. И вот смотрите, даже вот такая деталь, как шарфик, видите, внутри вата сухая, мягкая, и только верхний слой этих игрушек, вот только верхний, покрывался, друзья, клейстером, так называемым. Вот такой вот у нас спортсмен. Кто еще? А, вот с этой страницы я уже раньше показывала. Есть у меня такой саночник, но он утерял, друзья, свои санки. А вот этот саночник пришел мне сейчас в последней посылке. И он, к счастью, не утерял свои санки. Ну, атрибуция же интересна, правда? Артель все для ребенка. Сейчас я вам секундочку вначале покажу, а потом мы рассмотрим саночника. Артель все для ребенка, город Москва. Игрушки производились с 1936, конечно, по 41 год. И этот наш мальчик на санках, вот здесь указано, что он производился с 1938 года. Вот он, красавец. Снежок, все у него сохранено. Санки, посмотрите, вот как сделаны санки. Вот так вот просто
и не восстановишь. Вот тот мой саночник, помните? Вот попробуйте. Вот кто попробует решиться восстановить такие санки? Я сомневаюсь. Ну, если у меня температура вырастет с 38 до 42, может быть, тогда в белой горячке я и смогу восстановить такие санки. Значит, был у нас кто? Конькобежец. Теперь у нас саночник. И еще я вытащила, это я показывала раньше, но подумала, что если у нас есть конькобежец, если у нас есть саночник, то вытащу я из своих запасников и вот такого вот лыжника. Эта игрушка пришла намного раньше, но вот сейчас я не вспомнила и подумала, надо дополнить компанию. Опять же, вы посмотрите, как мерцает слюда. Этот черный шнурок, конечно, нужно будет удалить. Тоже такой повешенный, это раз. А второе, такая белоснежная игрушка на черном шнурке. Не годится. Что у нас еще на этой странице? Да, все, вот только вот эта вот игрушечка и больше ничего. Что пришло еще? И с чем мы ознакомимся? Вот здесь будет две игрушки. Поросенок в конверте и Ненка. Вначале, где наш поросенок? Вот поросенок, но прочитаем, где и кем производился. Опять же, артель детская игрушка, надеюсь, вам видно, город Москва, конец 40-х, значит, игрушка производилась уже в послевоенные времена. И это пеленашка 1900, вот здесь видно, 1953 года. Ребята, у кого нет каталога, и кто не знает, где и как его приобрести, спрашивайте. Многие спрашивали. Я всегда отправляю ссылку к издателям, и там вы беспечно по цене действительной каталога сможете его приобрести. Роскошный, просто роскошный сохран этого поросенка. Единственное, что утерял он что? Соску. Видите, у него была вот такая вот еще здесь соска. Соски нет, утеряна. В сторонку. И теперь девочка вот эта вот, я ее назвала якуткой, представляете? А это Ненка. Ненка с книжкой. Ну просто роскошная. Художник этой игрушки госпожа Гидеримская. И как вы видите по каталогу, эта игрушка выпускалась в двух вариантах. С книжкой и с флажком. Редко, очень редко у этой игрушки сохраняется книжка или флажок. Мне удалось купить эту игрушку не просто в роскошном сохране, да еще, друзья, представляете, и с книжкой. Я даже заглядывала туда, думаю, а может там что-нибудь написано? Ну ничего, только вот, это, скорее всего, бумага была белая, ее еще и красили, и там вот чуть-чуть вон заморалась внутри. Вот такая вот роскошная, ну просто роскошная игрушка. Я так счастлива, что она у меня появилась в коллекции. А вот эта вот игрушечка, смотрите, девочка со снежком, ну, со снежным комом. Художник тоже Гдемирская, 59-й год. Вот в октябре, в начале октября 1 и 2 была на аукционе на мешке и ушла, друзья, по очень-очень хорошей цене, в прекрасном сохране. И ушла всего лишь за 4000 рублей. Я считаю, что просто роскошная цена для такой игрушки. Сюда переворачиваем, потому что у нас кто? С кем будем знакомиться? Ах, с хоккеистом. Фабрика Ленингрушка, город Ленинград. Вторая половина, понятное дело, после войны. 40-е, 50-е годы. И вот у меня хоккеист, он в другом окрасе. Белоснежный. Но белоснежным он стал после того, как я его очистила. Кто из распаковки помнит этого хоккеиста? Помните? Он такой весь был. Ну вот здесь нельзя было не
почистить эту игрушку. Ну вот просто вся, живого места не было на этой игрушке. Она вся была покрыта вот такими вот коричневыми пятнами. Конечно, я в некоторых местах все это оставила. Вот. Все-таки старинность нужно сохранять. Чуть поправила ему клюшку, которая была кривая. Ну вот, еще один зимний вид спорта. Игрушка довольно частая и не особенно дорогая. Кто начинает коллекционировать, попытайтесь, потому что эта игрушка ваш семейный бюджет не разрушит. Дальше. Ой, чуть не надорвала страницу каталога. Здесь у меня закладочка. А почему? Потому что мы сейчас посмотрим вот эту вот официанточку. Это игрушка. Здесь написано «Артели белорусской и украинской СССР». Тоже конец 40-х, 50-е годы. Вот она, эта официанточка. Это официанточка украинского производства. Как говорится, и к бабке не ходи. Есть определенный симптом, по которым всегда можно узнать, какого производства это вот башмаки, как делались башмаки в украинских игрушках. Так, где же моя официанточка? И что я у нее такого заметила? Вот моя официантка. Я ее, к сожалению, во время распаковки не показала. У меня тут создался такой балаган на столе, везде бумага, игрушки. И как-то она прошла незамеченной. Ну, потом уже я ее себе распаковала, посмотрела. Здесь какой у нее, как это называется, не чепчик, а... Ой, ну как это называется? Не кокошник. Ну, вы поняли, что носили вот такие вот официантки. И вот видите, вот кружева, да? И только вот с этой стороны тут немножечко есть надрыв. Прекрасно. Фартушек. Талия, как у совы. Знаете, кого мне напоминает? У меня вот ассоциация, не знаю почему, с Людмилой Гурченко. Помните фильм «Вокзал для двоих»? Вот мне кажется, что вот так вот могли бы изобразить. Ну, конечно, это фильм был намного-много позже. У меня такая вот ассоциация. Людмила Гурченко в роли официантки, фильм «Вокзал для двоих». И что я заметила? Смотрю я на эту игрушку, друзья, смотрю, что-то мне не дает покоя. Что-то здесь не так с пропорциями. Присмотрелась, перевернула и поняла. Она, смотрите, утеряла свои туфельки. И вот теперь я думаю и думаю, гадаю и гадаю, делать ей эти туфельки или оставить все как есть. А как бы вы поступили? Интересно знать. Здесь, видите, блеска меньше, но все равно эта слюда сверкает, сверкает. А на елке да с фонариками это вообще будет красота необыкновенная. Теперь будет корзинка. Вы не поверите, друзья, первая корзинка в моей коллекции. Я, как вы знаете, коллекционер начинающий. Но я, наверное, еще нахожусь в категории собирателей. Девочки, мальчики, особенно те, которые живут в Москве и в Петербурге, у них, конечно, возможности сказочные, там барахолки какие богатые. Ах, а я вот счастливый обладатель первой вот такой вот корзинки. Прочитаю, что здесь написано. Просто цыплята в корзине. И какие годы не указано. Ну, это, скорее всего, 30-е, 40-е годы. Давайте же посмотрим теперь внимательно на эту корзинку. Вот она какая роскошная. Особенно, смотрите, крылышки у этих птенчиков. Ну, это ж надо сделать, вот сплести из картона тонкого такую корзинку. Смастерить потом из ваты вот таких вот цыпочек. Им туда сухой крашеной зеленой ваты подстелить. Смотрите, вот тут вот видно сухая крашеная зеленая вата. Сколько внимания уделялось деталям.
когда производились советские елочные, ватные и другие игрушки. Но не прелесть прелестная, друзья, но не чудо чудесное. А теперь хотела бы вам показать те игрушки, которые пришли мне в посылке, а которых нет в каталоге. Сейчас каталог давайте в сторонку тяжеленный. Начну вот с этой вот роскошной игрушки. Просто роскошная. Какой африканец. Личико тоже мастичное, я так понимаю. Пышные такие шаровары. Пышнючие. Колпак вот такой вот. Супер игрушка. Переливается. Пояс. Такое впечатление, что как бы негритенок в таком каком-то арабском костюме. Вот эти шаровары, пояс, горохи, колпак цирковой с другой стороны. Этой игрушки в каталоге нет, но, как вы понимаете, в каталоге находятся далеко, далеко, далеко не все игрушки. Вот когда я смотрю на коллекции махровых, как я говорю, коллекционеров, с многолетним опытом, особенно те девочки и мальчики, которые живут в Петербурге и в Москве. Ой, у них, друзья, там такие сокровища. Ой, можно смотреть вечно. Ну, такие. А у меня вот такое сокровище. Нет его пока в каталоге. Вот такая вот девочка с лопаткой. Есть такие стеклянные игрушки, а у меня такая ватная. Была она, конечно, вот здесь очень загрязненная. Я ее почистила. И смотрите, почистила, а вся слюда, все осталось, друзья, на месте. Нос у нее такой вот курносый. Щечки у нее пухленькие. Старенькая игрушка в прекрасном сохране. И вот здесь сзади тоже было очень темное коричневое пятно, которое я успешно убрала, не теряя ничего с этой игрушки. Вот этих вот казачков, красавцев, тоже в каталоге нет, но все их прекрасно знают. Довольно частая игрушка. Для начинающих очень даже доступная. Именно этот казачок пришел мне в этой последней посылке. А раньше мне когда-то пришел вот такой вот казачок. И теперь мы можем спокойненько посмотреть, как же отличались игрушки. Этот казачок наверняка... Ой, подождите. Наверняка уже более поздний. Этот, мне кажется, вот этот вот более ранний. Смотрите, личики. Тут такое круглое лицо, пампушка. И дайте присмотреться, если я не ошибаюсь. А нет, я думала, это пластмассовое лицо. А нет, не пластмассовое. Значит, игрушечка ценненькая. Не люблю я игрушек, уже самые такие поздние. Там были пластмассовые лица. Как-то они меня, как говорится, не возбуждают. Глаза голубенькие, поэтому подозрение, что игрушечка украинского производства. Смотрите, папаха. Тут поменьше, тут покрупнее. Тут все покрупнее. Голова такая крупная. И папаха такая у него крупная. Вот, и шаровары такие более широкие. И вот как сапоги. Покажите сапоги, друзья. Вот такие у нас отличия. Вот такие вот дружочки. Повторяюсь, в каталоге их нет, но очень-очень распространенная игрушка. И вот эта вот прелесть. Земляника. Нет ее в каталоге, но игрушка роскошная. А вот на Виолете совсем недавно продавалась такая вот вишенка. Я не решилась ее купить, потому что была эта вишенка, ну уж с очень большими потерями. Здесь посмотрите, сейчас посмотрим. Кто хотел видео подлиннее, вот радуйтесь, уже почти полчаса. Где же они, эти потери? Были. Где они? Ну, были же. Сейчас они что, куда-то магически исчезли?
А, вот, ну я же помню. Вот, видите, потеря этого окраса. И благодаря этому мы видим, что игрушка исполнена из ваты, внутри сухая вата, а потом это каким-то чудным лаком покрыто. И вот эти вот блестки, вы же видите, что это не слюда. Ну, просто роскошь, роскошь, ну, просто роскошь. Вот такую бы вишенку найти, но я бы хотела намного лучше сохранен. А теперь готовы? Будет что? Парад звезд. Приготовились? Парад звезд начинаем. Гномик, поваренок, казачок. Какой-то у нас негритянок. И смотрите, здесь четыре вида зимних спортов. Конькобежец, лыжник, саночник и хоккеист. Вот, пожалуйста, 4 зимних вида спорта. Красавцы, просто красавцы. Девочка с лопаткой. Ну и, конечно, наша Людмила Гурченко. Казачок опять. Пеленашка. Ненка, которую я называла почему-то якуткой. Вот такая вот красота. Все вот это вот, за исключением, кто помнит кого, вот этого казачка, он был раньше, да, и за исключением вот этого вот лыжника, который тоже, вот этот лыжник, он был в предыдущей посылке, но вот сейчас его вытащила, чтобы создать такой вот ансамбль зимних видов спорта. Ну как, друзья, выдержали 26 минут? Напишите мне обязательно, кто посмотрел это видео от начала до конца, не перематывая. Ну а пока-пока, будет еще один обзор. До встречи!